Вітаю на каналі Юнайтед Фармерс. А сьогодні в нас друга вже локація з льном. Сьогодні ми подивимося на поле в Житомирській області. Тут в нас буде два сорти льна, і це буде дуже цікаво. Так що запрошую вас до перегляду. Не забувайте підписатися на канал. Гарного перегляду! Це ми приїхали на посів льна. Здесь у нас посеян сорт глаз а, с нормой где-то около 6 миллионов. И это пасейн, тогда селка, которую мы до этого смотрели, гримплейсом, да. Это была простая зерносевалка, mm -hmm. приробили подсевалку, как бы точно зерно Ну, точно вывесело. Э, Междуряди у нас тут трохи нестандартные, как бы там 36, да, у нас. 36, наверное, 38, да. 38, 38 от рамы зависит, да. да. От рамы устанавливали. Поставлена пнема, режим полностью. На каждую секцию получает, ну, секцию высевающий каждый, да. И высевающий с селки qt 24 25 да, с пропашной да. грэмплейсовской. Чтобы она более-менее, как бы, каждый сошник, получается, э, копировал. И более выдержать э, ту а глубину заделки, которую мы хочем. Ну, плюс получше сделать э, прикатку. Ну. Нема проста, скинзы установлена. как бы... Mm. Все остальное механично. Да, все остальное. Все, все родное осталось. Механика. Ну, механика все полностью осталось. Катушки. Катушки, обычные катушки, там, что Катушки и отключение. Просто через Вон, покажи, отключение модуль. через блок да. а нас модуль, да, аглидера заставляет модуль управления сеялкой. И у нас через катушку механично оно... в электропитании отключается, включается. Ну и плюс отключается на три да. секции. Она на три секции поделена. Ну, три. У нас некоторые идут 31, аккуратно, Катя. 1,31 ряд идут некоторые, а некоторые... Или выходи. 33. 33 идут сошника, на зависимости. Так, простая, надежная селка. Но она не дает точный высев. Она дает хорошую точную глубину. Более-менее качественный прижим за счет пневма. То, что можно где-то, если твердая, дожать ей лучше, чем на пружинах. Этот сошник позволяет выдержать правильно глубину. Того, чтобы у нас все растения были одинаково и одинаковые сходы мы получили. У него нету правильности раскладки, но при такой густоте ее и не может быть правильно на 35 сантиметров глубина выдержана. Соответственно, мы получаем равномерные сходы одинаково. Угу. Вот преимущество этого сошника. Почему мы переделали? До этого эта селка была, когда зерновая, у нее были все сошники э, с рамы одинаково работали. А сейчас у нее каждый сошник независимо работает. И, независимо от чего? Э, от другого сошника. Он угу. выдерживает глубину. приматика помогает прижимать, а сам сошник в зависимости, видишь, рельеф поля не одинаковый, угу. он угу. помогает ему выдерживать эту глубину, чтобы одинаково, каждое опорное колесо регулируется и каждый сошничок правильно регулируется. Раньше регулировалась вся секция, а сейчас каждый... То есть это вы сами сделали, это мы, сами, да. мы, взяли, да? мы взяли с пропашной селки этот сошник и поставили сюда изделие. Соответственно, мы этой селкой можем сеять пшеницу на 36, 35, 38, в зависимости от расположения сошника. Лен можем сеять, мы сеем сою и сеем фасоль. А на какую глубину сеяли лен? Где-то 3 сантиметра. 3 сантиметра да. Посев был произведен 7 апреля. Как бы мы посеяли там за 3 дня. А какая была подготовка почвы перед посевом? Да. Что вы делали? Подготовка почвы? У нас было... Убрали кукурузу мы. Запустили наши измельчитель, лов нас измельчили. После измельчения мы запустили тяжелую диску барану. Кстати, мы снимали на соседнем поле, где у нас если он, мы снимали там работали трактора Стайгер 500 и с вишеком. Работали. Это весной вы запустили? Нет, мы это осенью делали. Мы снимали на этом видео осенью мы сделали. Осенью. Здесь, здесь была здесь была вся осенняя обработка. Это было дни весенняя здесь осенняя обработка была. Осенью мы обработали все диской и потом прошли по периметру глубоко сделали и следы опрыскать раз сделали все это мы оставили до э, весны весной был работал амячный культиватор сегодня погода нам наконец-то уже позволила начать вносить азот в виде аммиачной воды мы даем 250 килограммов на гектар и было сделано культивация, две культивации предпосевных. Ну, под, под кукурузу мы бы одну сделали, а так как лен, мы постарались две культивации, чтобы максимально э, прижать остатки, вот эти корневища, все как бы, и более-менее выровнять, чтобы более качественно посеять лен, так как все, вся по обработка, обработкам, а по обработкам и защита. сразу была защита почвенная защита сделана после посева. Ну, вот сейчас будет фаза, когда будет 5 сантиметров, будет следующая обработка страховым гербицидом. Ну, в описаниях расскажешь, какие там напишешь. Да, я напишу в описании, что уже было. Да. И, наверное, сразу напишем, что будет. А да, дальше уже будет. посмотрим да, после обработки. Покажем, да, какая будет его состояние после обработки. Я думаю, сейчас потеплело. У нас уже два дня очень теплых. Температура повысилась. Влага есть. Сейчас начнет активно он расти. Замечательно, будем yeah. за ним наблюдать. Yeah. А еще какой сорт у вас посеянный? Сорел у нас есть, но он немножко в другом месте посеян, на другом поле. Так, зараз приехали на инше поле а, с иншим сортом льону. Дата посеву а, 9 квітня. И сейчас я вам покажу, как выглядит цей льон. А, і, до речі, ж да, найголовніше, це інший сорт, це у нас Сорел. Так що показую, але поки що візуально не дуже є різниця, але як я і казала, ми будемо спостерігати, будемо приїжджати на поля, показувати, що а, проходить тут, яка, як він вегетує. Ні, так не вийде. Зараз нормально вам покажу, а, які обробки роблять. Нагадую, що ми будемо порівнювати два регіони. Перший регіон це в нас Ізамаїлодеська область, другий регіон це в нас Житомирська область. Так що так, показую вам і до зустрічі в наступному випуску. Польну. Сравним, начнем да, сравнивать. Да. Да? Обработка везде одинаковая, подготовка почвы подготовка, обработка одинаковая. Подготовка одинаковая. Ну, почва немножко разница есть там в органическом веществе, ну несущественная. Ну, посмотрим. Снято.